Ну что, друзья, сегодня мы с вами еще раз поговорим о армфайте Ларата и Монстра. Я все их эти движухи рассматриваю как такое максимальное зарабатывание денег, как шоу. Но помимо героев старых, мы поговорим и о героях новых. Я так и не понял по поводу Соковича. Он будет заниматься армом или не будет? Пока что у него все на стадии созерцания и все. Ну уже и по старой традиции попереживаем за Дмитрия Трубина. Я думал, что Дима там в одну калитку там просто ляжет и сломает руку Славе. И, конечно же, перекинемся парой слов с героями наших прошлых выпусков. Спрашивают, как такой бицепс сделать натуральную форму. И, собственно, программа тренировок. Как вы видите, и тем, и героев будет очень много. Поговорим и про арм, и про строгий подъем на бицепс, и про силу хвата немножко, и даже про недалекое будущее. На 20-летие профессиональной лиги у нас уже запланированы поединки из серии ТОП-8. Интересных тем для обсуждения состоявшийся 29 мая в российской столице Moscow Power Fest нам подкинул реально много. Так что давайте смотреть и наслаждаться. А перед началом этих захватывающих историй напомним, что ходить с пакетами на тренировку уже не то что не модно, а просто неприлично. И отличное решение как для тренировок, так и для поездок на турниры вам предлагает бренд Мори. Ссылку на сайт Мори и промокод на скидку вы найдете в описании к этому видео. Ну а мы погружаемся в гущу событий Московского фестиваля. Ну что, сейчас попробую сжать динамометр ДК-140. Сколько? 119, наверное, не знаю, посмотрите. 118. Зачет. Абсолютный зачет. Я такого на стрелочном ДК-140 стрелочный первый раз такой вижу. Виталий развлекается, ломает оборудование здесь. Стараемся. Оно зашкаливает и на выброс. Ну, скажем по секрету, финалисту ТОП-8 в этот вечер везло не всегда. И, как обычно, во всем виноват разминочный стол. Но об этом чуть позже. Как всегда, все самые жаркие поединки за разминочным столом. Ну что, движуха здесь сегодня крутая. Сегодня здесь и турникмены, и пауэрлифтеры. Но нас интересует всего лишь 3 момента. Первое – абсолютка по армрестлингу. Второе – армфайты. Третье – строгий подъем на бицепс среди профессионалов. Смотрим, изучаем и вам рассказываем. Таким тяжеловато, конечно. Мне так удобно. Ну, тебе было бы интересно проверить его? Конечно. Чтобы смотри на его руки. Точно огромные руки. Я думаю, там 70 осилю. А ты поднимал вообще? Да, я еще поднимал, когда это не было мейнстримом. Сколько поднимал? 90. 90 делал где-то. У Ивана видео было, я не помню какой это год. Может быть 2010, 2009, наверное. Да, было дело. Здоровая еда. Сегодня я планирую поднять 85 килограмм. При собственном весе 72 килограмма. То есть у тебя вес такой же, да, стоит? Да, 72 стоит. Но как тебе пришло новых подписчиков после нас? Слушайте, да, порядка 300 плюс. Что спрашивают чаще всего? Спрашивают, как такой бицепс сделать натуральную форму. И, собственно, программа тренировок, особенно больше по подтягиваниям увлечет людей. То, что я выступал по подтягиваниям, и у меня персональный рекорд при весе 72 килограмма, я потянулся 95 с фиксацией. Форма бицепса – это природа или это тренировки изначально? Я думаю, тут 2 в одном. То есть на природу надеяться не надо. У меня постоянные тренировки 3 раза в неделю по 3 часа. Особенно на эту мышцу, на бицепс. То есть низ я вообще не делаю принципиально, потому что у меня соревновательная весовая категория. И 82 килограмма я пока что не планирую переходить. Итак, Качалин Андрей, герой нашего выпуска о чемпионате в РПФ. На штанге 85 кило. Фу. Так. Давай. Терпи. Здесь сегодня мощь. Она всегда там, просто не всегда выходит наружу.
Чувствую себя лучше, чем в РПФ. Ну, на десятку было похоже. Если прям стартанешь, взбодришься, то... Чуть-чуть передержал с Сукобичем. Блин, вот жадничать или не жадничать, или зафиксировать 110. Там же еще будет попытка у меня. У меня еще 3 попытки, я только вторую сделал. Да, 110 пойду. Я сделаю то, что не сделал, а потом повыше. К рекордному подъему мы вернемся через пару минут. Дадим Низами перевести дух. Ну а сейчас давайте пару слов скажем про шоу в Дубае, которое, естественно, обсуждали на московском фестивале. Твое мнение, это сильный Лорат или слабый Майкл Тодд? Ну, сильный Лорат, конечно, это раз. И я думаю, что он уже немножко сделал выводы из того, как бороться с Майклом Тоддом. Я думаю, это Лорат был сильный, 100%. Он такой тяжелый никогда не был, я думаю, очень мощно выглядел. А тот, наверное, тоже в хорошей форме был, но не настолько, как Лорат. Я думаю, что Девон Лорат чересчур был обновлен. И мне очень было приятно, что Девон выиграл наконец-то с таким преимуществом, что доказал всем, что у него он перешел в другой уровень и открылись новые горизонты для того, чтобы выиграть и нашего земляка, попробовать мериться силой с Виталиком, ровно бороться и бороться с Ливаном Сагинашвили. Ему уже сейчас пророчат победу и над Ливаном, и над Лалитиным. Как ты думаешь? Готов он? Сложно сказать, потому что все готовы, тем более там Лалитин сам неудобный, там, я знаю, как он стартует с пустой руки, я думаю, что он знает, Лорат знает это. Неудобно очень, очень неудобно. Плюс там со стартом могут быть какие-то проблемы. Ливан тоже очень сильно. Ливан закрывает все углы, вообще полностью все. То бишь видно, что это по упражнениям хотя многие люди говорят, что он там что-то тренируется, там правильно, неправильно. Но я знаю, что он делает правильно, потому что он закрывает в основном все пространство. Поэтому будет Лорату очень сложно, очень сложно. Может быть, равная борьба будет, но выиграть я не знаю. Но тебе было бы интересно эти конечно, видеть? Конечно, да, очень интересно. На тему армфайта Лората и монстра у нас вышел отдельный выпуск, который вы можете посмотреть на нашем канале. Также многие спрашивают про Скулбоя. О его закулисной борьбе с монстром мы немного поговорили с Сергеем Богослововым. О чем этот поединок говорит? Ну, о том, что у Скулбоя, по-моему, левая и правая на высоте. Да и вообще в целом у него хорошая форма. А у Тодда, наверное, правая преимущественно сильная, левая слабая, поэтому тут все понятно. А вообще закулисный стол штука коварная. Там как ты выиграл, так же и проиграл. Разминочный стол вообще лучше иногда обходить стороной. Вот уверены, что именно так и думает сейчас Виталий Лалитин, наблюдая свой спарринг с Антоном Минаевым. Вроде ты и не стартовал, дал сопернику зайти в крюк. Но кого это интересует? Ведь ты Лалитин. Так что иногда лучше обойти это место стороной. За разминочным столом нужно разминаться, ну или делать фото с будущими чемпионами. Ну, например, с Юрием Белкиным, который всерьез решил стать рукоборцем. Просто в какой-то момент я понял, что я хочу заняться армрестлингом. Все-таки серьезно заняться. Почему Ростов? Потому что мне нужен был хороший тренер, и это оказался Саныч. Ты остался доволен, и что тебе далось сложнее всего? Поначалу мне сложнее всего далось освоение техники. Потому что в первый день я прям вообще ушел расстроенный, потому что у меня вообще ни хрена ничего не получалось. Мне объясняют, я все равно мне вроде бы говорят, я понимаю, но сделать не могу. А на следующий день у меня стало все получаться. Вот сейчас как раз еду в Ростов завтра. Вот, но пока что у меня первые полнедели вылетает из-за ФДМ-терапии. Вот нужно будет отдыхать. Ну и потом будем дальше что и как смотреть. Вот, потому что мне нужна отработка в любом случае. То есть, А не боишься, что это помешает перед турниром? Ну, то, что сейчас в Суздале будет через 3 недели, да нет, в принципе, не боюсь. Если бы что-то могло помешать, я бы сразу бы почувствовал на самом деле. То есть у меня вот в этом плане процесс восстановления идет, в принципе, нормально. Вот, даже несмотря на то, что у меня плечо все время мешает мне и в армии какие-то упражнения делать тоже, когда нужно локоть выставить, например. Ну и в жиме, соответственно, тоже мне мешает. И даже на приседе мне из этого спину спазмировало, потому что лопатка не заправляется и перекос идет. Поэтому сейчас я этот момент устраню. Вот, и
и там попрет, короче. И в пауэрлифтинге, и в армрестлинге. Сказать свое веское слово в армии хочет и Низами Тагиев. Он тоже был замечен за разминочным столом. Но все-таки сегодня его главная цель – это рекорд в строгом подъеме на бицепс. 108 есть, Низами решил не жадничать и заказал на следующий подход 110. Сказал, что чтобы доделать то, что не доделал на Европе. На штанге 110 килограммов. Низами идет на новый рекорд. Давай, пошел! Какой вес? На 111 решили пойти. На 111? Да, по чуть-чуть шагаем, по килограмму. 110 есть, так что небольшой запас вроде бы был, так что килограмм пока что. А теперь продолжим тему больших банок, но плавно перейдем в армрестлинг. Меня зовут Дарья. Дашенька, Да. что ты здесь делаешь? А я здесь табличку выношу, ребят награждаю. Сама раньше занималась, просто вот в университете Серьезно? сборной была, да. И как-то вот с тех времен более-менее в этой теме. А сейчас тренишь? Сейчас нет, не тренируюсь практически. Покажи. Вот как-то так. Не особо много что осталось, но тем не менее. Я когда увидел фотку двух этих парней здоровых, понял, что наконец-таки Сергей нашел человека, у которого банка не меньше, чем у него. По-моему, больше. Тебя? Нет. Там побраться сзади. Ну, здесь, понятно, симптом. Да, силикон. Но если Заурбеку Ходову его огромные бицепсы помогли, он вновь без особого труда стал абсолютным чемпионом турнира в борьбе на правых руках. То вот Сергей всю мощь своих огромных банок реализовать не смог, хотя и старался. Сейчас будем в банк идти. Так, как еще не боролся. Попробуем. Майкл Тодду, привет. Вот так. Ready, go! Борис. Силен? В рамках фестиваля состоялся его армфайт с Давидом Дадикяном, и противопоставить что-либо серьезное своему грозному сопернику Сергей не смог. Поединок закончился с разгромным счетом 6-0. Давид, я тебе задам самый сложный вопрос, который тебе задавали. Зачем ты подтягиваешь штаны тренировочные перед выходом? Это важно? Да, это 2016 года у меня привычка с Европы осталась. Я натягиваю даже на ноги немножко воду, там могу делать, чтобы я хожу и ветер дует, и как-то взбадриваюсь все время. Я весь мокрый сейчас. Я хожу и вот взбадриваюсь. Теперь Давида на правых руках ждет поединок с самим Джоном Брызенком, который вполне может состояться этим летом в Москве. 22 июля 20 лет профессиональной лиги армрестлинга. Это 20-летие мы будем отмечать здесь, в России. И на это 20-летие первые российские поединки Дмитрий Силаев и Дмитрий Трубин будут бороться, а также мы планируем провести еще один поединок Давид Дадикян и Джон Брызенко. Но давайте вернемся на фестиваль, где к столу выходят участники главного армфайта вечера Дмитрий Трубин и Вячеслав Шарагович. Хотя в то, что это будет именно противостояние, верил только белорусский рукоборец. Ты в этом поединке идешь аутсайдером. Не обидно, что тебя как бы многие уже списывают? Да ничего страшного, пусть списывают. Не-то что. Пусть списывают, может завтра они по-другому будут думать. Может завтра там уже и хейтеры у него Димы появятся еще больше.
неизвестно же. Это же борьба. Тем более там уже столько не боролись, как говорят. Все там 1,5-2 года никто не боролся. Кто в какой форме, неизвестно вообще. Скажем честно, начало особой зарубы не предвещало, но постепенно фанаты Дмитрия потянулись за валидолом. Ребят, счет 3-0, но этот поединок становится все интереснее и интереснее, да? Кто бы мог предположить, что Вячеслав Широгович даст такой бой Дмитрию? Заливает его быстро просто, видимо, вес набрал. А так он мощный тоже. Разово мощный, но не в армфайте. То есть ход поединка может поменяться, в принципе, да? Да, по-моему, да. Дима решил закончить поединок, травму груди. Этот поединок дался ему непросто, очень непросто. Но, зато мы кайфанули, посмотрели эту борьбу напряженную. Ну как ощущение от поединка? Хороший, настоящий, вот реально, как армфайт. У меня вообще был там давно-давно, но сейчас вот с таким, конечно, соперником не было. Ну, реальный бой. Это, не то, что там сетка. А? Кайфанул? Кайфанул, конечно, класс. Реально надо кроссы бегать, чтобы так постоянно. Потому что я кардио делал, но, наверное, мало. Славе респект за то, что он зацепился. Ну, я думал, что Дима там в одну калитку там просто ляжет и сломает руку. Славе, наверное, массы не хватило. Все-таки больше массы не хватило. То есть он как бы работал первым номером, делал свое, но не хватало у него чего-то. Трубина, если честно, я думал, что у него будет более легкий армфайт. Он, конечно, показал хорошую свою физическую готовность, но видно было, что он прям вот на пределе боролся. И, в принципе, тут и разница в возрасте как раз не сыграла ему как преимущество, хотя его соперник был намного его старше. Ну и плюс самое главное и печальное, что, к сожалению, Дима получил травму. Вот. И, конечно, это всегда не очень хорошо, мягко говоря, для спортсмена, чтобы дальше готовиться, ему теперь надо восстанавливаться. Но я надеюсь, что к поединку между ним и Дмитрием Силаевым он уже сможет набрать кондиции и достойно выступить на правой руке. Мы желаем Дмитрию Трубину скорейшего выздоровления, ведь уже в июле его ждет поединок с Дмитрием Силаевым. Ну что, друзья, вот такой краткий получился обзор сегодняшнего шоу. Здесь было круто. Я надеюсь, вам понравилось. Ну а я прощаюсь с вами. До скорых встреч.